Мы находимся в районе полужесткой путевой структуры, так называемой. Ее особенность тем, что она реализована с пролетами достаточно маленькими, то есть порядка 40 метров. Это сделано для того, чтобы минимизировать затраты на ее реализацию, то есть минимальное соответствующее натяжение, которое при таких маленьких пролетах обеспечивает ровность пути. Транспорт проезжает с большим комфортом. Мы не тратимся на большие конструкции в районе анкерных опор, потому что натяжение минимально. Проще монтировать путевую структуру, проще смотреть на транспорт, то есть когда проводятся испытания, чтобы можно было подойти в любой точке, остановить транспорт, решить необходимые в процессе испытаний возникшие вопросы, что-то наоборот, какой-то датчик обслужить, что-то замерить. То есть мы научились на этой путевой работать, монтировать. Именно на этой трассе впервые отрабатывалось техническое зрение. Именно на этой трассе впервые проводились замеры шума. То есть мы добивались, чтобы наш транспорт был самым тихим на сегодняшний день из всех существующих. Такая маленькая миниатюрная промежуточная опора, которая стоит, может быть, достаточно часто, но если сравнивать с дорожной насыпью и с тем, что у нас здесь построено, то есть это небо и земля, то есть количество земли под опорой буквально там десятки сантиметров квадратных и позволяет ездить транспорту, который с учетом скорости, это 60 км в час, обеспечивает серьезный пассажиропоток. В 2018 году эту линию модернизировали. Машина уже более вместительная, на ней смогла ездить. Уже отрабатывались режимы городского движения. Ее закольцевали с провисающей путевой структурой, то есть создали транспортный комплекс непрерывно, в котором может двигаться несколько транспортов, в которых можно было отработать интервалы между ними, в которых посмотреть можно было, как ведут себя на остановках транспорт, обеспечение, какое необходимо для тех же самых остановок. На этой путевой, в том числе, в зимний период проводили испытания на проезд транспортом больших снежных заносов. То есть ее искусственно намораживали, наваливали снега и ставили транспорт, который должен был, вернее, задачу перед транспортом, чтобы он проехал через эти завалы. То есть мы отрабатывали различные климатические условия, в том числе и тоже на этой трассе. Просто номер один в истории нашей компании.